сведения. Дамы и господа, да. Леди джентльмены, установили мы сегодня с Божьей помощью вот такой агрегат, такие вот решения дизайнерские по трубе, второй свет, напоминает Англию. Проектировщики задней стенки, защиты пола и стены — это наши клиенты. Вот. Хотел бы пару слов услышать от вас, может быть, если хочется сказать что-то хорошее. Ольга, вы скажете? Не, Леонид скажет. Леонид? Да. Ну, в двух словах мечтали об этом последние 17 лет. И вот сейчас за этим всем таинством наблюдаем недолго, но просто воодушевлены и очень все красиво. Я всегда желаю радости у огня, чтобы здесь он придавал вам вдохновение, мечты, очищал ваше жилище, ну и вашу ауру проживающих здесь. До новых встреч!